Студия «Ничего, ничего, ничего» и камера Артунельза представляют. Так, все вы помните страшные истории волка. И вот настав черед показать вам вторую часть страшных историй от волка. Колись давно я поехал в село на дискотеку. Подмутил там одну такую, знаете, нехуевенькую девочку, блядь, если честно. И так вот. Мы с ней танцевали, танцевали. Я, их обычно, пришел с арматуриной, положив ей возле стенки, но их кто-то спиздил, блядь пришлось мутить девок, знаете. Нахуй пиздалки, если из Биксая когда ты был липне. Вот я стал с ней мутиться. Уже после второго медляка я ей кажу. слуха, кинься. а пошли это я проведу до дома. Пока да, конечно. И только мы выходим с клуба, блядь, и она мне кажет. Только Жень, я живу в соседнем селе, А воно через двадцять кілометрів отсюда в голові проскакує мисль Йоб твою мать, це ж і ти. Я їй кажу, знаєш що? А давай скоротим путь. Вона каже, а ти знаєш, як можна скоротити путь? Давай пройдемося через заброшений хімзавод. Там колись давно розлили хімікати, ну це нічого страшного. Коли ми йшли, ми з ней так мінька балакали, общались про всякі банальні речі Только мы ступили на порог этого химзавода И сразу я почув, как Трескаются дерева Ветки Я оборачиваюсь назад А у меня, знаете, ну папка мне дал Ножичек, такой маленький, охотничий Такой, с зазубринами, ну в ножнах Я достаю его, блядь Оборачиваюсь, как кто, сука, кто? Блядь, дивлюсь назад А там мужик стоит, ну такой метра, метра два, блядь Кожаное пальто на нем, шляпа вот такая здоровенная, кожа она тоже. И ты на меня. Я поворачиваюсь до него с ножичком, говорю, ах ты сука, блядь, что ты от нас хочешь? Бежу вот так на него с ножичком и тыкаю в него, и проходю, блядь, сквозь него. Оборачиваюсь, а его уже нет. А потом дивлюсь, моя девка, стоит у нее глаза по пять копеек. Она кричит, Женя, ты дай, я говорю, мала, тикай отсюда, тикай. Она бежит. Я за ней вдогонку, блядь. Уже 10 километров пробегла, блядь. Я за ножичек нет, не могу засунуть, блядь, в свои ножны сране. Тыкаю, тыкаю, только два раза свои ляжку порезал, блядь. А она бежит и кричит. Кричит и бежит, блядь. Я ничего блядь, делать не могу. Конечно, же три извилины, блядь, в голове, нахуй. Она ступорила. Вот так и получилось. Что после моей истории никто Большины ходы через заброшенный химзавод, в том числе я и моя мала.